3 ошибки в ванной комнате, о которых вы точно пожалеете после ремонта. Привет, меня зовут Валерия Лобода, я дизайнер интерьеров. Сейчас разберемся. Первое – это глянцевая плитка на полу. Очень скользко, особенно когда она мокрая, небезопасно. Ошибка номер 2 – это отсутствие принудительной вентиляции. А если у вас совмещенная ванная с туалетом, то позаботьтесь о том, чтобы вентиляция включалась внутри самого помещения. Так никто не узнает о том, что вы ели на ужин. Обязательно оставьте доступ к трубам, сифону и счетчикам, чтобы в случае поломки вам было очень легко обслужить или заменить то, что сломалось. Не зашивайте это наглухо керамогранитом. А где купить качественную сантехнику на любой бюджет, рассказала в описании.